Если вы считаете, что реакция вашего организма неадекватна, вы отказываетесь жить с этой проблемой всю жизнь и страдать, я вас прекрасно понимаю. Вы, наверное, часто задавались вопросом, почему я? Почему этот недуг застал именно меня? В вашем окружении наверняка мало знакомых с такой же проблемой, но поверьте, вы не один такой. Тут важно понять, что вы неплохой человек. Это вам внушили в детстве, и вам пришлось самостоятельно искать подтверждение этому во внешнем мире. Я кривой, я плохой, я косой, я не такой, как все. Эти убеждения можно заменить, и вы можете стать именно с собой, тем, кем вы являетесь на самом деле. И впоследствии уже могут отпасть аллергические и хронические симптомы. Хотите узнать больше? Я могу вам рассказать.